Чугуніков представляє фракцію «Удар». Вітаю вас, пане Віталію, і Добре. Євгеній Мурай від фракції партії регіонів. Добрий, вітаю вас, пане Віталію. Напевне, перше запитання до вас, тому що все ж таки те, що так хотілося, і те, що так бажалося, зустріч лідерів парламентської опозиції з президентом України Віктором Януковичем, вже завтра може статися. От для вас це запорука подальшої ефективної роботи парламенту чи ні? Ну, прежде всего я хочу отметить, что формат встречи, как мы говорим, должен происходить в парламенте, а не у президента на банковой. И формат встречи все-таки должен проходить в самом сессионном зале, где представители избирателей, народные депутаты хотят поговорить, позадавать вопросы президенту нашему президенту Украины. Поэтому я думаю, сегодня недоречно говорить о том, что формат формат встречи лидеров фракции на банковой устраивает партию «Удар». И как заявил сегодня наш лидер Виталий Кличко. Он не будет участвовать в таком формате. Да, mm -hmm. он ждет президента в парламенте, как и ждут все народные избранники его в парламенте для того, чтобы общественно важные вопросы обсудить. Мы его ждем в парламенте. Ну, очевидно, такой изустричи на вид будут те. Ну, на мой взгляд, она будет, обов'язково, потому что гарант Конституции не может нарушать Конституцию, закон обязательно придет в парламент. Просто его надо хорошо пригласить. Вот мы его приглашаем прийти mm -hmm. и поговорить с нами, народными избранниками, а не только с лидерами фракции. Mm -hmm. Пане Ізені, от як ну як ну дійсно можливо по-іншому треба запрошувати президента, чи, чи сприймаєте взагалі ту ідею, яку, до речі, прозвучала і на погоджувальній раді від Віталія Кличка. те, що треба внести зміни і до регламенту, і до законодавства, щоб президент е, звернувся з посланням, а потім ще відповів на запитання від народних депутатів? Така форма спілкування от на сьогодні прийнятна для вас. Е, оскільки ви представляєте е, найбільшу фракцію парламенту є командою президента? Ну, я, во-первых, считаю, что сначала оппозиции нужно научиться культуры, нужно научить слышать, не только кричать и скандировать какие-то лозунги. Во-вторых, касательно изменений в регламент, пожалуйста, вносите предложения, мы будем их рассматривать на комитетах, принимать в сессионном зале. К сожалению, в последнее время ну, практика показывает, что работать представители оппозиции не сильно хотят. Мы сегодня три раза выносили на повестку дня вопрос о продлении рабочего дня и рассмотрении всех вопросов, которые находятся в повестке дня, и представители оппозиции не голосовали. Что касательно встречи Виктора Федоровича с представителями э, всех фракций, я считаю, что это вполне Теперь, нормальная очевидно, практика. Теперь, очевидно, не всех, потому что Виталий Кличко является не, не готовый ты или не хочет Ну, Это то, собственное мнение Виталия кличка я думаю, что он может передумать. В любом случае, ему решать. Хочу вам напомнить, что Виктор Федорович тоже был выбран всенародным. Это президент целой Украины, неопределенных регионов, которые... Представляют оппозиционные силы. Если мы посмотрим на электоральную карту, то мы увидим, что в основном э, политические партии в парламенте представлены регионами. Поэтому, если взять во внимание еще тот факт, что оппозиция очень дисциплинированно голосует, голосует так, как говорит им их лидер, то достаточно одного человека, который будет представлять волю. Еще ни разу не видел, чтобы свобода проголосовала как-то не вынесен. Да? Если голосуют все за, то голосуют за, если против, то против. Также делает удар. Поэтому по одному представителю. В принципе, я буду, думаю, будет достаточно. Тут насправді важливо те питання консолідації опозиційних сил, тому що дійсно, якщо треба принципові речі ухвалювати, голосують всі. А тут особлива думка Віталія Кличка, це вже амбіції з, орієн... З на 2015 рік. Ну, прежде всего, хотел бы ответить по поводу того, что сегодня выносились, мне очень интересно, думка моего коллеги о том, что выносились три раза. Предложение вносилось продление работы парламента. Мы не против работы. Мы сначала хотим Почему сформировать... Почему против голосовать? Я хочу вам ответить. Я вам сейчас отвечу. Мы хотим, чтобы формировался, скажем, пленарный тыждень, да, Так как просит оппозиция не однобока, как партия регионов, внося туда по два, по три раза законы в векселях, а именно социальные законы те которые мы внесли в свои фракции которые уже лежат и пылятся на полках с зимы этого года вот если мы будем формировать порядок тыжневый да так как э, есть пропозиции от э, оппозиции да тогда мы готовы работать сутками но когда мы понимаем что лоббистские законы лезут да и что вы собрали биши сегодня для того чтобы их протолкать как говорил Плющ пропихнуть непропихуемые, да, Мы понимаем, что нам такие варианты не подходят. Если, ну, если, вы ругаетесь, в эфире нас да, смотрят. Да, если, если, если но ну, я не ругаюсь, я абсолютно, если вы увидели в моих словах какое-то ругательство, я сказал абсолютно нормальные вещи. Я вы хочу говорите закончить. сейчас просто закончить по одной Давайте Повестка я закончу. Дня формируется давайте формируется, у, у рыбака представителями всех давайте. фракций. Давайте, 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 уважать друг друга. Да, давайте ну, давайте э, скажем о том, что мы неоднократно говорили фракция партии «Удар», о том, что игнорируют законы, которые поданы самой фракцией партии «Удар». Это законы социальные, это законы те, которые ждут люди. Но когда Векселя засовывается уже на сегодняшний момент, и вы это подтвердите, я думаю, если вы, как вы говорите, хотите, скажем, говорить правду. Да? Когда вы понимаете, что закон о Векселях третий раз заходит в парламент угу. и включается в порядок Держднева, я не могу Посовем, понять, что у нас за беда такая, что Векселя угу. прямо на так сильно толкает. Де, я поменим, объясню я отвечу на этот вопрос. Ну, Во-первых, не до, до конца откровенно. Повестку дня формирует не партия регионов, а она формируется на совете фракций. И Виталий Кличко представляет интересы партии Удары, поэтому какие законы он предлагает и нахождение компромисса между всеми представителями, это и есть наша повестка дня. Вопрос следующий. Вы можете дополнять повестку дня, если внесены соответствующие законы, если они как положено по регламенту рассмотрены в комитетах, их можно вносить с голоса, точно так же, как делает и большинство, и представители некоторой оппозиции. Я могу сказать, что в повестке дня достаточно законов, которые, э, авторами которых является не только партия региона, в том числе тот же закон о Кипре, о котором мы говорили mm -hmm. еще до начала передачи. Поэтому тут вы не совсем объективны. Сразу. Відносно а ну, зместовной частины законопроекта пане Виталию. А то ви сказали, да, дійсно є сьогодні законодавчі ініціатив. З іншого боку, є процедура так на погоджувальній раді Віталій Кличко присутній. Ну які конкретно законопроекти на сьогодні, крім векселів, ви задали що сказати, щоб дійсно бути не до кінця, а ви, мабуть, теж як депутат Верховного Совєта, стикались неодноразово у себе на фракції. Не знаю, либо замічають його, либо ні, а що пройшла погоджена рада, прийнятий порядок там тижневий, да, а ми утром отримуємо совершенно інший порядок тижневий. И туда включаются эти вопросы. Это, ну, вы поинтересуетесь, вам будет, наверное, любопытно. Вы сейчас не интересуетесь, потому что вы власть. А когда вы будете в оппозиции, вы тоже это заметите, да, что переписывается порядок ДН за ночь. Uh -huh. и это уже практика. Мне То говорят, вы это я... Нет, абсолютно. Я не оправдываю, я мало того говорю, что переписывают как раз те люди, которые представляют большинство и партию власти. Вы являетесь, чтобы Витали... Виталий, либо Арсений, либо кто-то еще, или Олег Тигнубок переписывает ночью порядок Ты ну, Кто-то, наверное, аппарат. Кому подчиняться сегодня? Рыбаку. А Рыбак, извините меня, от какой партии? От партии региона. Угу. Сегодня вы хотите сказать, что в порядок денной включаются те законопроекты, которые вносит оппозиция. Если бы На это было так... Я хочу сказать, угу. что если основным это инструментом было так. работы, который вы выбрали, это блокирование парламента. Ну, И вы блокировали по всяким незначительным слушайте, поводам. Сегодня если Рыбак, нам вы... блокирует парламент. Мы отказались. Рыбак, голова, голова Верховного Совета, говорит, ну заблокируйте парламент. Но что мы отказ... это, Вы это прекрасно видели, мы говорили, нет, мы этого делать не будем. Это смешно. Во-первых, давайте это Вот пан, сегодня пан надо найти компромисс для того, чтобы принять еврогенентрационные да, евро э, э, законы. понимаете, Потому что мы четко понимаем, что сегодня хочет сделать власть. Власть сегодня хочет максимально заблокировать работу парламента. Максимально. Но провокациями. Вы же провоцируете нас для блокирования. Мы сегодня даже на провокации ваши не повелись. Вот так поэтому я хочу закончить эту мысль, чтобы понять. И этим хочет показать обществу и избирателям, что если провалится подписание угоды между Украиной и ЕС, виновата оппозиция. Mm -hmm. Вот мы вам заявляем конкретно официально. Но мы решаете, готовы работать, давайте евроинтеграционные законы, мы их примем, мы за них проголосуем. Для того щоб не було препятствий для того, щоб Україна підписала своє законом. Вот это компроміс, вот это робота і для ваших избирателей, для наших, для всіх українців, насправді заради об'єктивності варто сказати. Витка, з приводу того, яким чином формується порядок даний, тому що є речі, які повністю согласен. На це ну, буде ну, дімо ну, закрема, от призначення члена центральної виборчої комісії. Звільнення людини, яка досягла 65-річного віку. Тобто чекати не можна, тому що людина вже а подача незаконно... другого. Я, другого uh -huh. На кандидатуру другой на э, эту посаду с порушением всех процедур. Как с этим мириться? Вот понимаете, мы готовы проголосовать, мы понимаем, что по закону, как бы надо поддержать. А давайте выдержим процедуру подания э, на замену. Давайте выдержим процедуру. Если это будет комплексно, готовы угу. продержать. Тем более, партия удар очень конструктивно подходит. Если вы да. заметили, мы. Вичитуємо, смотримо, ми голосуємо так, як надо для э, граждан України для и для українців. А не так, як нам хтось диктують якісь. Пане Його, я хочу, щоб ви прокоментували одну річ, яка сталася сьогодні в сесійній залі. І от те, що заявили сьогодні ваші колеги, представники опозиції, що було не персональне голосування. А потім, як виявилося, депутати були в сесійній залі, і вони потім виходили на президію. Ви постоянно перебиваєте. Я б хотів, щоб зрителі потім. Как формируется порядок длинный, да, собираются главы фракций, обсуждают те вопросы, которые будут обсуждаться на пленарной неделе. После этого эти материалы раздаются депутатам, и согласно повестке дня, происходит рассмотрение вопросов. Если бы мы хоть раз переписали, как вы настаиваете порядок дня, то блокировки трибуны было бы не избежать. Никакие провокации партии власти не нужны. Против власти в первую очередь нужен работающий законодательный орган для того, чтобы продолжать ту политику, которую предложил президент и наш кабинет министров. Поэтому мы больше всего заинтересованы в стабильности работы парламента, и мы предлагаем продлить рабочие дни уже которую неделю подряд для того, чтобы рассмотреть все вопросы, которые есть в течение этой сессии. Надо не забывать, что через месяц у нас заканчивается сессия, правильно, и мы на полтора месяца Уходим mm -hmm. в отпуск. Поэтому работы очень много. Это и евроинтеграционные законы, и финансовый, экономический и социальный пакет. Поэтому готовы к пожалуйста, что сегодня в сессийной зале. Потому что, с одного боку, заявили про те, что не персонально голосуют депутаты, с другого боку, некоторые люди были все-таки в сесійній зале. Как только Это проблема? Чи ним, чи на самом деле, сегодня первый рабочий день. И многие находились в дороге. Кое-кто опоздал э, к началу рабочего дня. И как только э, мы получили большинство, как только депутаты э, приехали на свои рабочие места, первое же результативное голосование, которое мы показали, что у нас есть большинство, было заблокировано таким способом. Uh -huh. То есть снова была попытка срыва, никаких доказательств не было предъявлено. Люди, которые были названы, находились в сессионном зале, причем... Представитель партии УДАР пытался сказать, что по регламенту нужно называть тот, кто нажимал, но был назван один депутат, который был в зале, и один депутат, которого не было. То есть вы снова попали в молоко. Обычная банальная провокация, и мы к этому уже привыкли. Это, знаете, как в футболе. Нужно затянуть время для того, чтобы не пропустить лишний год. Тепер хотілося почути ваші думки з приводу того, яким чином Верховна Рада в подальшому планує розглядати питання щодо виконання бюджету 2012 року. Тому що дійсно це принципове питання. Сьогодні був заступник міністра фінансів і знову неоднозначно. Ви ви все бачили як прокоментували, пане Віталію, Вам слово будь ласка. тому що це ну, ну насправді це дуже важливо я думаю, для країни. команди. Зна... Хоча б трохи ответить ну, на, на ті питання, які вони зараз... Затронули, в что касается персонального голосования. Вы знаете, э, ну, не может законодательный орган, единственный в Украине, который есть, работать вне, в рамках Конституции и закона. Сегодня вы э, прекрасно понимаете о том большинстве, о котором вы говорили сегодня, и когда, когда там была попытка, как вы говорите, заблокировать Рады, мы не пытаемся, если у нас станет вопрос принципиальный, мы заблокируем. Рада. Это не и тем самым нарушите сидите и да. сидите этим гордитесь. Подождите, вы начинаете но... с того, что мы должны Вы хотите, вы хотите диалог или вы хотите, чтобы мы начали сейчас между... спорящаться? Я же выслушал ваш монолог, культурно, красиво выслушал. А теперь хочу вам ответить. Еще раз говорю, научитесь приезжать на работу. Уважайте один, хотя бы себя, внутри фракции. У вас половина фракции не ездила на работу. Благодаря той же партии УДА сегодня ездят все на работу. Я абсолютно прав. Да? Если сегодня, на сегодняшний момент мы замечаем. Еще раз, попытки нажать на пианино, мы фиксируем их, но, к сожалению, господин Рыба, манипулируя теми фактами, которые мы даем, да, пытается предоставить, так как и вы, что видишь ли, попали мы в молоко. Предоставьте, пожалуйста, сейчас доказательства. Вам, У вас, наверное, вам, есть фотографии, видео. Сегодня доказательства предоставляли. Если вы хотите, чтобы мы останавливали Покажите процесс, их секунду. Если вы хотите, чтобы мы останавливали процесс работы Верховного Совета до mm -hmm. э, нахождения, да, и э, доказательства, давайте останавливать работу. Да, тогда мы будем приносить вам фотографии, разбираться, фотомонтаж или фотомонтаж. Mm -hmm. Как вы это видите? Научитесь порядочно ходить и работать. Вот Фан, это Витали, самое что да, мы Вопрос возникал да. в парламенте, и когда мы его решали, то мы совершенно четко выработали механизм, каким образом мы будем переголосовывать те вопросы, по которым есть э, спор, да, было персональное голосование или нет. И совершенно четко должны быть представлены какие-то доказательства. доказательства. Иначе это напоминает известный анекдот. Да, у вас дочь нехорошего поведения. У меня не дочь, а сын. Я сказала, вы оправдываетесь. Вы, вы скажите, пожалуйста, а как вы голосовали за судов? за судей. да. я поддерживаю. персонально. точно так же. персонально как вы, вы голосовали. точно так же, как угу. и вы, удар, слушайте, если вы. вы если говорите, помните, мы голосовали вы... с вами. Вместе. еще разумею. Угу. вы как голосовали за судей. ваша фракция. персонально. за судей. я могу ответить сейчас. давайте за, себя, за персональное голосование персонально. сейчас не будем говорить. Партия региона к персональному голосованию не имеет никакого отношения. Угу. У вас это на генетическом мышечном уровне дотянуться, нажать кнопку. На Сам рыбак вам говорил о том, что зачем вы нажимаете за своего товарища, кнопку? Давай давайте Можно я задам да, Скажите, вы хоть ну, раз раз про, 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 как, как говорил еще. вам Виталий Кличко? Я да, ви от раз порадина фракція... дисципліна? Я предлагаю вам... у вас сколько депутатів фракція сократить вас человек. до одного депутата? І ми согласны. Пускай один голосує за всіх з на на ваше Так, зарплату. Подождите, ви согласны, суспільство не согласно. Ви тут не шане. Голосуєте вони чого живуть? Давайте поговоримо про предметні речі, які ну давайте. сьогодні маємо результати певні голосування, зокрема де, зміни до податкового кодексу, до бюджетної політики, які стосуються законопроекту. Щоб хотіли ще пане Євгенію, відзначити. Но на що орієнтуватися сьогодні людям, тому що от е, коли депутати працюють в округах, ви ж пояснюєте людям, чи не тільки персональне голосування, чи не персональне голосування, чи блокування президії, чи не блокування, е, ви йдете і кажете про предметні речі, про те, що ухвалений такий закон, що він має на виході, який результат це принесе, і користь людям. Що от протягом цього тижня заплановано, і що чого чекати? На самом деле очень много законопроектов находится сейчас на рассмотрении в Верховном Совете. Я очень надеюсь, что мы конструктивно отработаем оставшиеся две пленарные недели. Это законы, которые направлены и на улучшение социальной составляющей нашей жизни. Очень много изменений к налоговому кодексу. Мы, естественно, видим те просчеты, которые были приняты которые появились в связи с принятием тех или иных законопроектов, в жизнь вносят свои коррективы, мы вносим поправки, вносим изменения в существующее законодательство. Естественно, ищем новые механизмы, тот же самый закон о векселях, о которых мы говорили. Это реальный закон, который на сегодня, за который партия регионов никогда не голосовала монолитно. Мы выносили его четыре раза на рассмотрение. Если видели, мы не голосовали, как нам было велено, так как это происходит в ваших фракциях. У нас фракция делилась во мнениях, и сейчас уже четвертый проект этого закона, в который внесли коррективы и наши промышленники, и юристы, и экономисты. Угу. И он уже имеет совершенно четко выверенную форму, и это реальный механизм, который может стать дополнительным импульсом для развития нашей экономики. Его необходимо принимать, и мы его примем. Я очень надеюсь, что конструктивная часть оппозиции тоже дочитается, поймет, разберется. Консиканців, если у вас нет специалистов, спеціалістів, с опытными економістами і пойметь, в чому вигода нашої страни при прийняті денормативний базіпане э, для вас є ознака чи орієнтування того, що а, хто є автором законопроекту, так і голосує. Тобто, якщо подається ініціатива сьогодні від уряду чи від партії районів, принципово сьогодні опозиція не голосу ну, чи є якісь знаєте, речі, які варто в принципі шукати компромісне считаю, что законопроекты, которые помогают нашим гражданам улучшить свою жизнь надо поддерживать неважно кто инициатор этого законопроекта мы же работаем в комитетах и там очень ну большинство все фракции представлены, правильно? мы находим там компромиссы пишем законы да и у нас очень много законов которые мы пишем вместе То есть я вообще сторонник написания законопроектов да чтобы были представители пяти фракций для того чтобы они поработали во фракциях поняли настроение во фракции написали законопроект который будет иметь э, право на жизнь а вот. А что касается специалистов и закона про векселя, я не могу промолчать. Вы, не однако, вы знаете такого Пензенака, Виктор Михайлович? Конечно, я да. помню, что терапию инфляцию да. в тысячи вот, процентов. Вот, известный вот, экономист. Вот, да, известный экономист. Ну, вы знаете. Я помню, когда я с миллионом ходил сосиску в тесте в школе покупал. Замечательная штука. Замечательная mm -hmm. штука. Ну, видите, вам понравилось, значит, вам уже добро. Дайте mm -hmm. я доскажу, потому что у нас как-то она завершена. Так вот, он сегодня сказал уже неоднократно, что закон вашего Векселя, который вы доработали, вы же говорите правду, ту, которая действительно есть, что у вас во фракции партии регионов не голосуют за этот закон не по причине того, что у вас есть особое мнение, да? потому что некоторые не хотят, потому что не могут разобраться, через какие банки и потоки будут это идти. Некоторые не могут понять, что они с этого будут иметь. У вас очень понятная позиция того, каким образом голосует ваша фракция. Mm -hmm. правильно? А некоторые просто и переживают, чтобы их в асфальт не закатали. Вот, это раз. А теперь второе, чтобы закончить пензены, сегодня сказал, что невозможно подменять денежные знаки. Вы зарплату чем? Векселями будете платить на заводах. Вы спросите Вексель своих... это механизм. Это не механизм. Же, это, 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 это подмена дел, невозможно, еще... это, ни в коем случае этого делать. И вы это прекрасно понимаете. Вся дискуссия может рваться. Вадим, я лично. бы очень хотел, Пусть чтобы вы сказать, все жили своими мозгами, не мозгами пензены, тогда будет счастье в нашей стране. А касательно это того, о чем мы так. говорили по законопроектам и по фамилиям. Mm. Мне кажется, что у нас калибровка по цветам даже отличается. Дякую мы сегодня рассматривали, наверное, порядка 20 законопроектов. Три оппозиционных мы поддержали. Ни один законопроект, который автором которого являлся представитель партии регионов, не был поддержан оппозицией. Спасибо вам за разговор. Спасибо значит... вам, ну, Виталий. Можем завершить. Да. У вас была возможность. Так я спасибо. Я, я думаю, что эта дискуссия продолжится да. в сессийном зале. спасибо а Глядачам напоминаю, что сегодня разом с нами были Виталий Чугуников и Евгений Мураев.